Аби перемогти, ти маєш вірити, що спроможний на це. Ти повинен бути в захваті від цієї справи і по-справжньому прагнути результату, навіть якщо це роки роботи. Найскладніша частина будь-якого великого проєкту почати. Ігор Матвієнко почав займатися парусним спортом у 13 років. До цього моменту він вже навчився грати у волейбол, кататися на велосипеді та плавати. Йому подобалась швидкість та попутній вітер. А маленька яхта оптиміст була мрією із характерною назвою внутрішньої суті. Недарма Марина Цвітаєва колись говорила: Душа це парус, вітер життя. Я абсолютно согласен з Мариною Цвітаєвою по поводу того висказування на тому, що вітер це життя і, собственно говоря, я так і живу з ветром. У травні Ігор Матвієнко відсвяткував 50-річчя. До ювілею він прийшов зі званням олімпійського чемпіона 1996 року, чемпіона світу та європи. До того ж був бронзовим призером чемпіонату світу, багаторазовим переможцем престижних міжнародних рега, учасником Олімпійських ігор у 1996, 2000 та 2004 році. Засновник яхт-клубу "Мир" имеет от знака президента Украины хрест замужность. На самом деле жизнь идет настолько быстро, настолько активно и полна разными событиями, идеями, планами, что эти 50, 50 лет ну пришли ко мне как бы, скажем так, как снег на голову. И я не задумывался о том, что уже там полвека, и поэтому то, что вот я говорил. Это мои вторые 25. То есть, да, у меня были первые 25, я выиграл Олимпийские игры, и сейчас у меня вторые 25. Это вот то, что я сейчас, то, что я состоялся. Потому что неважно, кто ты был 25 лет назад, да, я был там олимпийским чемпионом, я был там на пике славы. Важно то, что ты делаешь сейчас в свои 25 и вторые. И я считаю, что сегодня в свои 25 я тоже, собственно говоря, в теме и на пике своих возможностей и достижений. Благодаря его участию, его харизме нам удалось на сегодняшний день поднять, скажем так, развитие парусного спорта в нашей области, ну, скажем так, уже на хороший уровень, с учетом того, что у нас появились и монотипные яхты Плату-25, вот, и пошло развитие детского парусного спорта. С гордостью хочу сказать, что в этом году в Никополе уже 10 оптимистов появились, и вот в эту прошлую субботу я был там, вот, наблюдал как детки никопольчане, начали заниматься парусным спортом вот в днепре то же самое мы обновили э, в детский флот э, и надеюсь что благодаря той инициативе которую я вот, э, сегодня здесь на своем юбилее э, предложил развить и создать э, школу детскую парусную школу вот мы всячески поддерживаем и я со своей стороны Буду способствовать развитию всей этой программы. А ему удачи. удачи самое главное. Атланта-96. Лишилась у памяти найяскравейшую зиркою у калейдоскопе «Перемог». Этот день действительно в моей памяти, даже это не день, это год был олимпийский. И та жара, которая была в Атланте, конечно же, она тоже была незабываемой. Но, тем не менее, нам э, повезло о том, что мы работали с профессиональным тренером, и мы приехали в Атланту практически на месяц раньше, на месяц раньше всей нашей олимпийской команды. И мы успели адаптироваться, мы успели привыкнуть к этой жаре. Собственно говоря, мы уже были практически как местные жители, и мы не испытывали дискомфорт. Більшість регат відбувається на узбережжі океанів а тренуватись доводиться на Днепре. Конечно же, безусловно, реку нельзя сравнивать с морской водой и нельзя сравнивать с теми которыми, где проходят Кубки мира, чемпионаты мира, Олимпийские игры. Конечно же, это не Днепровская вода, но тем не менее, ту базу, которую мы взяли в детстве с нашего Днепра, с нашего города, это, и она нас привела к хорошим, скажем так, результатам. Вода з однієї сторони непередбачувана а с другой она не позволяет припускать помилок. Мы в Австралии тренировались достаточно много, было пару эпизодов, когда мы, как всегда, акулы, знаете, приходят внезапно. Когда ты тренируешься в группе с катером, все, таких акул никогда нет. Но как только ты попадаешь в море там один, она почему-то, эта акула появляется. пришли, и, собственно говоря, у себя там под лодкой мы увидели, ну, наверное, так, ну, метра три она была, эта акула. Она была достаточно большая. Мы в этот день решили больше тренироваться не нужно. Возможно, это на удачу было. Но мы ушли, тем не менее, вовнутрь в Марину зашли. Потом был шквал. Ну, скажем, через какое-то время, там, через пару месяцев. И у нас, скажем, порвался фал. То есть нужно было в этот момент перевернуть яхту, поплыть в океане починить этот фал и вернуться обратно, принуть лодку и вернуться в Марину, потому что по-другому мы в Марину зайти не могли. И вот в этот момент, когда нужно было прыгнуть в воду, мы очень осматривались, потом я прыгнул в воду, быстро сделал этот фал, я так быстро никогда ничего не делал. В Австралии есть такие медузы, они называются парусники. Чем эта медуза? Она очень красивая, голубая медуза, такая тем, даже не голубая, темно-синяя. Вот, и она надувается, и ее ветром несет по волнам но при этом у нее щупальцы, ну скажем там метр полтора за ней идут эти щупальца. И вот когда я стоял в трапеции, скажем так, за лодкой, ноги мои были не защищены, и волной кинул эту медузу. Я сразу не заметил, потом когда увидел, что что-то щипит, посмотрел, это была медуза, я ее сбросил, смыл как бы ее яд губкой и вышел в трапецию снова. А яд этой медузы он парализует лимфоузлы. Ну, в связи с тем, что по трапеции у меня лимфоузлы, которые в паху были передавлены, я какой-то момент ничего не ощущал, там легкое жжение от этой медузы и все. Но когда на повороте я зашел в лодку и лямки, которые перетягивали лимфу к паховой зоне, они отпустили и я пошел туда к лимфоузлам. Когда я вышел в трапецию, я, во-первых, ну, забыл уже про эту медузу. И была, ну, сумасшедшая боль была в лимфоузлах. Мы тоже закончили тренировку, потом до меня дошло, что это все-таки это медуза. Мы дошли домой, но ну, сами австралийцы даже не понимали, что нужно делать, ну, скоро мы не вызывали, но как-то вот так она оно отпустило. Дитячі стал стали программой дорослого чоловіка. А когда я еще занимался волейболом, я даже как бы не мечтал о том, что я, возможно, стану там ходить на яхте но при этом как у каждого мальчишки, который там романтичен и хочет чего-то всего большего от жизни, там ощутить этот мир, да, у меня там были там, скажем, воздушные змеи, которые я запускал. У меня там был свой велосипед. Я мечтал там, скажем, о мопеде, да. То есть всегда хотелось какое-то свое там плавсредство, свое какое-то транспортное средство. И когда я подумал о том, что у меня будет свое плавсредство, я буду им управлять, и при этом мне еще не нужно будет ни э, не покупать ни топлива, и руки мои будут не в бензине. Я, конечно, сразу же, мне это заинтересовало, я пришел в клуб, и буквально сразу же мне сказали, вот ты сегодня походишь на этой яхте, там, научишься, а потом мы тебе выдадим свою. Это, наверное, было что-то ключевое, потому что у меня будет своя яхта. Початок, як школьный буквар, який был у каждого. А вперед идут те, у кого есть желание читать новые книги. Я начинал на «Оптимисте», вышел несколько раз. Это были такие старенькие «Оптимисты», а рядом стояли новенькие. Они уже были под, под кого-то из ребят. И говорят, ты вначале научишься на стареньком, потом ты получишь более свежий. Это будет твоя лодка. И действительно, то вот название, которое, которым называется этот класс, наверное, это очень... Магическое слово и магическое название, потому что этот класс сейчас в мире, он самый популярный, он самый массовый. Чемпионаты мира сейчас собирают до полутысяч яхт. В юности важно правильно расставить акценты. Так дорослише сила воли. Парусный спорт настолько меня увлекал. И я настолько сильно хотел им заниматься, конечно, там, посматривал на девочек, но при этом я бежал на тренировку. Допустим, даже был такой факт, там, в зимнее время у нас были поздние тренировки в спортзале, и там девочки говорили, я говорю, пойдем вечерком погуляем. Я говорю, нет, у меня тренировка, я приезжал с тренировки там, в десятом часу, и тут у меня такой, да, я уставший, мне там оставалось полчаса, чтобы там, хоть что-то сделать для школы и лечь спать. И тут э, как бы звонок в дверь, мама открывает этот самый, стоят девочка, это а Игорь выйдет. А мама такая растерянная, говорит, Игорь, слушай, там девочки за тобой уже пришли, ты хоть выйди там погулять. Я говорю, слушай, мам, ну у меня полчаса вот на учебу и все, а потом, я, ну как бы я устал, реально спать хочу. Она говорит, давай, ты, я там и так в школе, слава богу, все с учебой, там на среднем уровне, ты пойди лучше с девочками полчаса уделим времени, а уже учебу нагонишь немножко позже. Вот. Ну, понятно, что я там вышел, интерес особого не этот самый, веселить их особо не стал. Но ну, вот так и девочки перестали ко мне заходить. Вода не лише точить камень, а и формует характер. У нас воспитывалась с самого детства, потому что, вот ну, раньше, там, скажем, 80-х годов, не было такой кипровки, которая сейчас. То есть сейчас дети могут практически быть сухие на воде в любую погоду. Тогда у нас были максимум это ветровочный костюм, который понятно, что промокал, он немножко, скажем, защищал тебя от ветра, то есть ты не настолько быстро замерзал. Вода градусов там 12 в Черном море, и вот мы тренировались, иногда даже срывался снег. И это все было с детства, то есть детки, вот, которые там 7, 8, 9 лет, они уже тоже к этому привыкают, они привыкают вот к этим суровым условиям. І це, собственно говоря, їх виспитує. У кожного з нас є ріка, яка пробуджує в нас романтику. Ну, я жив е, на ріці. Ріка називалася Гулес. Це широка. Е, собственно говоря, там-то я і навчився плавати. І з батьками ми виїжджали на море тоді. Модно було вот машина, дикарі, палатки, море. То есть опять это, это, романтические все дела, которые мне привели родители. Они, собственно говоря, наверное, привили меня в парусный спорт, потому что здесь тоже очень много романтики. Один у поле воин, але в човні краще бути у двох. Особливо, якщо поруч Евгений Браславець. Я когда пришел в парусный спорт, Женя, скажем, был уже звезда. Он уже был победителем кубка СССР в классе оптимист. То есть, ну, я в тот момент, я на него смотрел просто как на того человека, который, ну, достиг уже с ума сойти чего, я о таком даже не мечтал. То есть СССР, да, такой там на гобусе, собственно говоря, с одной стороны не помещалась эта страна, а он выигрывал его кубок. Вот. И я всегда прислушивался к его мнению, я всегда спрашивал, что, куда, как ты это делаешь, а как это. То есть, собственно говоря, он был моим наставником для того, чтобы я поднимался. В СССР проходили как Спартакиада народа СССР, так и молодежные игры и юношеские игры. Юношеские игры тоже проходили раз в 4 года. И в эти юношеские игры попадал 71 и 72 год. То есть если ты там был, скажем, 70 -го года, ты уже сюда не попадал. Или ты был 73 -го года, ты тоже уже, собственно говоря, ну тебе тяжело было в тот момент конкурировать с 71 годом. Вот. И здесь мы начали готовиться к этим играм. И понятно, что Жене нужно было находить напарника 71 -го года. Ну, собственно говоря. Вот так мы и попали, нас тренера посадили вместе, и мы начали вместе работать. Не скажу, что сразу там все получилось. Ну, конечно, я как бы пока учился, как это сказать, я был младшим научным сотрудником у поэтому его во всем слушался, и, наверное, это сложило вот наш экипаж. Далеко не каждый, подкоривши Олимп, снова начинает шлях до вершины. Ну, главное, конечно, то, что когда мы достигли олимпийской медали, мы понимали о том, что мы уже профессионалы. То есть мы отдали большую часть своей жизни тому, чтобы, ну в тот момент, тому, чтобы гоняться, чтобы быть специалистом своего, профессионалом своего дела, и мы были профессионалами своего дела. Поэтому после 25-ти, после олимпийской медали идти там работать в бизнес или там, на завод, но ну, смысла уже никакого не было. Вспомним о том, что время было достаточно нелегкое. Там, 96-й год, эта страна только становилась, собственно говоря, самостоятельной. Как бы было очень много там непонятных моментов, и нужно было все-таки оставаться, заниматься тем делом, которое ты умеешь делать. А мы умели гоняться и очень хорошо. Поэтому мы решили продолжить гоняться дальше. И да, мы гонялись еще две Олимпиады. Они были менее удачные, но здесь уже нашей подготовки хватало для того, чтобы бороться за медали, и мы за них моролись. Но этот Фарт почему-то ушел. Атланта, Сидней, Афины, как кардиограмма спортивной доли. Сложно было в Афинах, наверное, сложнее всего по той причине, что да, мы уже как бы брали реванш, мы уже одну медаль выиграли, одну медаль проиграли, и нам нужно было поставить жирную точку. Сейчас мы выиграем или проиграем, собственно говоря. И вот э, афинская вода, э, она вот самая, скажем такая, сознательная, наверное, была. Э, мы все там смотрели и прогнозы и все. И, конечно, было э, одно из разочарований в том, что э, сильный ветер был для нас тогда, э, скажем так, коньком. И у нас сломалось перо. То есть идя первыми мы ломаем перо э, и переворачиваемся и не финишируем. Не финишируем, как бы, это такая вот одна из досадных гонок, то есть, ну, на Олимпиаде, где угодно, но на Олимпиаде это было непростительно, я об этом вот все время думаю, до сих пор. И потом начали слабые ветра, и мы уже... Ну ничего не смогли сделать, потому что фаворитами «Слабый ветер» были уже другие команды. И нам, что удалось, это только войти в десятку. Мы заняли девятое место на этих Олимпийских играх. Но они были очень сложные. Мы боролись за каждый миллиметр в этот «Слабый ветер». Мы все-таки верили в том, что мы, мы доберемся до тройки. Но вот как-то вот так сложилось. И у спортсменов бывает устанет звонок. Або просто ринда. Мы вот дошли уже до «Афин». И после фильма уже стало понятно о том, что ну, нужно куда-то уходить. И уже мы находили какие-то другие профессиональные, зарубежные профессиональные команды. И мы уже уходили в зарубежные профессиональные команды. Серед цих иноземных команд была и сборная России. Я работал с Олимпийской сборной России, я им помогал, потому что я был там востребован, и ребята именно хотели, чтобы я им передавал тот опыт, который у меня есть. Я готов был работать и с украинцами, я и работал, я помогал. но, скажем, в Украине я был таким нештатным сотрудником, который частного порядка, которого, ну, спортсмены сами приходили и работали. То есть федерация со мной работать, собственно, говоря, не хотела. Википедия, яка знаю все. пишет про то, что Игорь Матвиенко имеет российское громадянство. Разбираясь в Википедии, <laughs> но точно знаю, что это Гугла коммерческий проект. Это я знаю точно. И для того, чтобы там навести порядок, они хотят, чтобы я заплатил денег. Но я пока туда не доходят руки. На самом деле там нужно навести порядок. У меня на самом деле сегодня украинский паспорт, других паспортов у меня не было. У меня единственное, что была единственная карточка одна, это с видом на жительство в Испании. Ну, потому что действительно прекрасная страна, у меня была возможность какое-то время там провести, поэтому я там пару лет пожил в Испании, а так, собственно говоря, никогда паспорту, гражданству и стране я никогда не изменял. Тренера Коваленко на пострадянському просторі називають кремінь. А в Австралії, де він мешкає на даний момент, медалмейкер людина, яка виробляє медалі. З приходом Віктора Володимировича, нашим приходом до нього в групу, звісно, життя, скажем так, помінялась. То це вже пішов якийсь новий етап підготовки. дійсно був новий етап підготовки, тому що ми. Мы... С Виктором Миниовичем начали работать с 92 -го года. Он взял нас и сказал, все, мы идем на Олимпиаду 96 -го года. Он, то есть он уже это решил, он уже принял решение. Было очень сложно. 92 год был, безусловно, сложный, и верить в то, что мы туда доберемся, до Олимпиады, я как-то скептически на это все смотрел. Мне понятное дело, что уже нравилось заниматься парусным спортом, мы уже достигли каких-то результатов в Женей, и мы готовы были идти, но очень как-то я, я за это сомневался, да? то есть у меня какие-то были доли сомнения. Но Виктор как бы находит партнеров. Мы покупаем лодку, мы покупаем катер, мы начинаем куда-то двигать. То есть эти партнеры наши потом срываются, но Виктор все равно не опускается ни руки, он находит других партнеров. В 93 году мы уже с другими партнерами начинаем готовиться. В 94 пятый год мы подтягиваем группы там, швейцарцев, которыми мы работаем вместе, и они нам помогают собственно говоря, мы идем не за счет, ну как министерство нам помогало, страна помогала, но страна тогда -то тоже не могла там нам обеспечить полный, полный объем. И Виктор получается, что он как менеджер команды, он как психолог команды. Понятно, что водитель, тренер, организатор, это все, это все было в одном человеке. То есть я вы даже сказал, наверное, вот это качество я у него принял. И, собственно говоря, поэтому вот этот куб у меня сейчас сегодня есть, потому что вот эти все организаторские способности я взял у Виктора. Я видел, как он работает. Это реальный трудоголик. Это реальный трудоголик, который еще и аналитик. Вот. Он правильно все анализировал, и поэтому это все ему позволило подготовить вот этих чемпионов, вот этих, которые здесь сидят, и которые сейчас в Австралии, все это Виктор. Поэтому этого человека, э, ну, его нужно было ценить. Но вот эта вот система, которая э, здесь у нас была советская, э, она, конечно, его пугала. Он, он это все делал здесь, но когда ему предложили, вот условия говорят, Виктор, мы вот это все заберем на себя, всю вот эту суету э, административную, по организации. А тебе просто нужно будет только тренировать и воспитывать чемпионов. Ему это предложили австралийцы. Ну, конечно, он как бы долго ничего не взвешивал, он перешел в Австралию. И, собственно говоря, когда ему перестало все это мешать, он просто стал делать чемпионов и все. Про олимпийскую медаль и домашний музей, якого не существует свою олимпийскую медаль я, собственно говоря, держу дома по той причине, что я стараюсь ее как можно больше показывать. Приглашают в школу, я несу медаль в школу на какие-то мероприятия для того, чтобы люди могли это видеть и действительно прикоснуться к настоящему олимпийскому золоту, потому что это ну, такая эксклюзивная вещь, которая меня она тоже двигает на подвиги. Счастья, це ты рухаешься в Это, морская практика. Пока паруса не поднял, двигатель глушить нельзя, потому что лодка будет не управлять. Поэтому я вообще вставляю с двигателем наедине, сам пошел за парусами. Так, теперь мы с э, этим мы подготовили час сейчас, такси, сейчас будем переготавливать грот. Грод это основной парус у нас. находим фал грота называется грота фал вот он тот который нам будет поднимать вот на топ мачты паруса достаточно жесткая современной ткани которая позволяет нам быстро ходить в слабый вот, сильный ветер тот момент который самый самый такой деликатный в яхте чтобы этот самый не попало по голове но оно не попадет как говорила одна девушка которая пошла заниматься парусным спортом говорит ну как у тебя там получается сюда ты знаешь услышала 10 незнакомых слов 5 матерных 3 незнакомых и береги голову скоба называется вот такими девайсами пользуются их смены и маленькая веревочка, которая называется шкертик. Мы притягиваем пару с гику. Вот оно что. И теперь мы готовы поднимать грот вверх. Парусный спорт. Это спорт команды. Здесь ты один. Пару репортажей со мной и будете уже Релевые второго класса Все, мы подняли дрот собственно говоря и чувствуем как мы уже начали потихоньку набирать скорость за счет стол. да за счет пару стол за счет легкого ветра смены как и альпинисты веревки накидывают они наматывают на локоть потому что веревки после этого не крутятся Вітер може бути попутнім тільки за умови чітко визначеної мети. Вітрила підняті, і нехай будуть у нас сім футів під килем.